Мы подготовили пару песен одного очень древнего автора, который их сам не поет. К сожалению, текстов этих я даже не нашел полностью в интернете, пришлось набивать с ужасных записей. Я сначала стукнулся к товарищу автору Роману Шабалину, некогда звавшемуся Арсе. Вот. Так он их сам не вспомнил. У него в архиве их тоже не сохранилось. Поэтому я его набил, послал, сказал, сверяй, вроде стоит. Ну ладно. Вроде так вроде. Так, теперь хвост. А я на него сел. Да. Так. Так, гитару слышно? Да? Пандуину плывут пироги, есть там рода мохнатые ноги. Бедная бьется у Фрода сердечко, а Фрода крутой, у него есть колечко. Пандуину из Лориена, плывите, плывите, ждет вас измена. Злой Саурон и злой Саруман тоже не дурни, и есть у них план. Целый мешок. Вот Денитор свой костер пионерский сам разжигает с улыбкою зверской. Молния Тарагорна, эй, долой королей, и пусть не арабья, а он не еврей, но все ж Арагорн пусть поплачет, постонет, нечего ему делать на троне. Пусть я потухну, пусть без резона, но буду я верен Арфаразону. О, Барамир, о! Вот тоже хочет колечко и не пускает Фрода далече. Фрода стенает, Фрода бежит, и вот Барамир уже дохлый лежит. Пандуину третью эпоху я расскажу вам, плавать неплохо. Вот только горлом за нами плывет, матом ругаясь, так мерзко орет. Саки вы все тут с рогом давно спелись, лучше верните мне мою прелесть. Сам Гэндальф сказал мне, больше не будет зари. Отдайте колечко, шелоп вас дери. Ну не отдаст кольцо ему Фродо, а понесет кольцо прямо в Мордор. Вот удивится глаз Саурона, обглоданный Фродо и Голлум вареный. Чумитрандир прилетел на орле, грязный, лохматый и на веселе. Мордор повержен, Гондор спасен, померли Горлум и Саурон. С доченькой Элронд раз веселый приехал, и началась обратно потеха. Хоббитам слава! Гип-гип, ура! И до Валенора всем двигать пора. И вот в Валенор уплывают пироги, есть там и Фродо мохнатые ноги, есть там и Бильбо тоже мохнатый,
А есть там и Гэндальф, а Гэндальф поддатый. До Валенора весело плыть, смачьте с эльфаго так вот в оттяжку кутить. Толкину слава, он молодец, да здравствует Эру, сказке конец.